Всем привет! Сегодня охочусь на реке Иртыш. Буду охотиться по течению. Крайние сплавы делал зимой, в начале весны. И вот я снова тут. Посмотрим, что удастся сегодня взять. Сегодня охочусь в одного, но для компании взял с собой отца. Ну и вообще не рекомендую в одного охотиться на реке, и тем более, где есть течение. Неделю были дожди, прозрачность сильно хорошую сегодня не ожидал увидеть. Начинаю охоту с-под берега. Хорошая трава, плавает мелкая рыбка. Подхожу к руслу, к течению. Здесь хорошая трава. И вот поздно заметил. Стояла хорошая щука. Не успел сделать выстрел. Пока без нырков прошелся по траве, больше ничего не увидел. Пошел поглубже. Начал делать первые нырки. Выхожу на окушка. Совсем маленький. Решаю чуть продвинуться. Тут появляется трава. Прозрачность на глубине намного лучше. Пока ничего интересного не попадается. На удивление, задержка дыхания сегодня порадовала. На первых нырках почувствовал то, что сегодня могу нырять. И это очень обрадовало. Так что шансы сегодня у нас повышаются. Найти какую-нибудь рыбу. И вот после предыдущего нырка восстановился. Вновь ныряю. Сами видите, прозрачность вверху воды очень слабая. И вот вижу справа проходящий лещ. Поворачиваю ружье и точно выстрелом забираю его. И вот удалось взять первую рыбу. Хороший лещ. 2 килограмма. Лещ у нас жирный и очень вкусный. Дома будут рады. Леща надел на кукан, продолжаю дальше охоту, вновь ныряю. Температура воды 7 градусов, глубины в основном 4-6 метров. Вот одиночный окушок хороший попадается. Не всегда получалось восстановиться, делать продолжительные нырки. Местами выходил прям на сильное течение, прям такая скорость набиралась. Можно было мимо рыбы проскочить и даже не увидеть. Дно не видно, приходится также проныривать. Ныряешь и только дно перед собой успеваешь увидеть. Прям пристально стараюсь смотреть, чтобы ничего не пропустить. Смотрю, впереди стоит рыба. Это судак, решаю взять его. И вот есть вторая рыба. Судачок достойный, 1,5 килограмма есть в нем. На таком течении приходится плыть на ластах к берегу, где послабже течение. Тут уже и поснимать можно. Течение тут послабже. Ну, в этом году судачков брал, совсем маленьких. Этот уже хорошенький. Ну все, снимаю его и дальше продолжаю охоту. Дальше также выхожу на течение, проныриваю, выныриваю, отдыхаю. Вот, готовлюсь к нырку. Уже достаточно отдохнул, восстановился. И можно сделать нырок. Из-за дождей прозрачность воды плохая, дно не видно, перед собой не знаешь, какая глубина. Хорошо то, что есть часы, компьютер, с которой определяешь точную глубину. Тут снова попадается судак. Вновь выгребаю на ластах к берегу, рассмотреть рыбу, которую удалось взять. Да, это рыба поболее, но не намного. Дальше продолжаю охоту. Тут уже течение помедленней. Ходит окунь по траве. На сильном течении нанырялся, сил много оставил. И решил тут остаться уже, где течение послабже, попроныривать. И вот нахожу тут такого крупного судака, точно в половину покрупней. И по сопротивлению чувствуется. Сколько раз охотился по течению и брал разных рыб. Была бы это пелить, лещ,
но до конца ее размер не понимаю, пока к себе не подтащу. Это имею в виду к такой достойной рыбе. И вот самое интересное для меня и неожиданное. Нырки я на сегодня закончил. Сил уже не осталось больше нырять. Думаю, дай-ка еще одно место проверю. И на этом закончу охоту. И встречаю тут сазана небольшого, килограмма 2. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, оставляйте свои комментарии.